Абдулла Цароев родился 18 августа 1919 года. Ровно через месяц после гибели отца тяжело раненый герой гражданской войны Дуда Цароев наказал родственникам, если родится сын, назвать его Абдуллой. Так и сделали. Он рано стал главным помощником матери, а когда подрос и пришло время выбирать профессию, неожиданно решил стать актером, выступать на сцене, стать знаменитым. В 1937 году поступил в Московский театральный институт, а со второго курса, по совету своего дяди, участника революции и гражданской войны Бексултана Цароева, Абдулла пошел учиться в военное училище. В 1941-м, в нескольких километрах от Бреста, командир роты лейтенант Цароев получил свое первое боевое крещение. Первый день войны он защищал отступающие советские войска в 6 километрах от Бреста. Это один из, можно сказать, защитников Бреста. Потом, попав в окружение, из своего отряда создал партизанский отряд, который впоследствии соединился с отрядом Медведева, и он стал заместителем Медведева по разведке. Затем Абдуллу Цароева несколько раз перебрасывали через линию фронта. 3 ранения, 2 контузии. Абдулла Цароев прошел все ужасы войны. О своей военной жизни ветеран не любил говорить, всегда старался оставить все в себе, но одну его фразу родные запомнили надолго. «Я видел столько крови, сколько воды в реке Назранка». А видя статьи в газетах и смотря фильмы про войну, подолгу плакал. В отряд принесли раненого, у него был осколок в позвоночнике. И этот врач вспоминает, у меня, говорит, была единственная последняя ампула обезболивающего. И когда, говорит, я ее достал, я, говорит, ее берег для очень такого случая, экстраординарного. Вот, говорит, этот случай настал, я, говорит, достал эту ампулу. Он, говорит, улыбнулся своей застенчивой улыбкой и сказал, говорит, нет, доктор, не надо, делайте так операцию. Я, говорит, ему делал операцию несколько часов на живую, без анестезии. Лейтенант Абдулла Цароев был командиром роты, служил в войсках НКВД. Его партизанский отряд действовал в немецком тылу. 38 успешно выполненных боевых операций, 11 убитых немецких генералов и офицеров высших госчинов и 31 уничтоженный воинский эшелон. Выносливость Цароева вызывала восхищение у сослуживцев. Этот худенький, тоненький Володя, как мы его называли, Абдул Цароев, идет сначала в поисках лагеря 10, 15, 20 километров, находит это место, отмечает как-то, чтобы найти снова, возвращается тут же в отряд, но времени на отдых почти нет, и через час-полтора он снова ведет по этой дороге наш отряд. Вот он делал по 30, по 40 километров в сутки, и все выдерживал. Подвиги разведчика были отмечены орденом Красной Знамени, 2 орденами Красной Звезды, медалью за оборону Москвы, медалью партизану Отечественной войны 1-й степени и многими другими. Как напоминание потомкам, в память о легендарном партизане и разведчике 19 апреля 2004 года указом президента Ингушетии Горскому кадетскому корпусу присвоено имя Абдуллы Цароева. В Ингушском музее краеведения бережно хранят память об известном разведчике, а его личная винтовка для них – один из самых важных экспонатов. Эту винтовку ему подарили, когда он уходил в отставку, на память, для того, чтобы у него осталась память о партизанском движении, о партизанском отряде. Он ею пользовался всю свою жизнь, и вот после того, как его не стало, эта винтовка стала экспонатом нашего музея. По его воле, и вот его наследники, исполняя волю своего отца, они сдали эту винтовку в музей. Она, как видите, является украшением, одним из ценнейших экспонатов нашего музея. Умер разведчик по горским меркам рано, 1 декабря 1985 года, в 66 лет. Сведения об отважном партизане встречаются в книгах и воспоминаниях других участников партизанского движения. Его пример неоценим для патриотического воспитания молодежи, встречи и беседы с которой Абдулла Дудиевич Цароев проводил до последних своих дней. Лейла Гайсанова, Новости 24.